государстве в группе «Ладушки» жили очень добрые и веселые дети. И были у них любимые друзья – смешарики. Смешарики прилетали к детям на воздушном шарике. Они помогли навести порядок в городе и одержали победу над злым и страшным мусором и сделали наш город безопасным. С тех пор дети и их новые друзья стали дружить. Смешарики присылали деткам новые мультфильмы, и особенно понравились мультфильмы про дорожные правила. И однажды летним днем, как раз в обед, у детсада приземлился интереснейший объект, без крыльев и мотора, без окон и дверей, и дети побежали встречать его скорей. На ковре-самолете, не на воздушном шарике, прилетели в гости любимые смешарики. Кротик Бов улыбался, он от пыли отдыхался. Глава Машки пел Балаша, цените умный наш. Очень громко хлопал ежик ниже своих ладошек. Хрюкала от радости их подружка младенца, радовалась встрече душа храмладница. Весело и радостно друзья повстречались, долго обнимались и целовались, и поведали детям смешарики, что они сначала хотели ехать на машине, но возле детского сада почему-то машины не ездят, там неровная дорога, и при поездке их подбросило немного. Еле мы остановились, чуть машины не свалились. Там знак какой-то непонятный, ездить быстро неприятно. Может, кто-то хочет напредить, что же делать, как нам быть? И смешарикам дети объяснили. С бугром дорога – это значит, полицейский здесь лежачий. Он не просто так лежит, он машиной тормозит. Детский сад и школа рядом, водитель быть осторожным надо. Представляете, что будет, кто притормозить забудет? Нужный знак установили и всех предупредили. Стало смешарикам интересно. В нашей стране знаков много, но не видаем мы знака такого. Познакомьте нас, ребята, с этим знаком непонятным. И пошли друзья в группу «Ладушки» и показали дети смешарикам свой коврограф с загадками и отгадками. Стали дети изготавливать для смешариков подарки и поделки. Это знаки, искусственная неровность и другие. Они лепили и рисовали. Улетая к себе домой, смешарики взяли все подарки. Так дружба детей группы «Ладушки» и смешариков помогла узнать новые дорожные знаки и правила и сделать свою жизнь безопаснее.